Страйк, що почався 27 березня на шахтах державної холдингової компанії Полград Вігілля, сьогодні став загальним. З 1 квітня зупинились західна Донбаська і ювілейна. А як же вирішуються вимоги страйкуючих? Послухайте інтерв'ю з генеральним директором ДГК Анатолієм Разводовим. Анатолій Григоріч. Уже кілька днів продовжується забастовка в нашому регіоні. Сьогоднішнього дня по-моєму, всі шахти. Но из сегодняшнего дня начались какие-то денежные поступления. Для того, чтобы прояснить ситуацию, для того, чтобы прояснить какие-то поступления, мы и обращаемся к вам с вопросом, пожалуйста. Автоновка действительно на сегодняшний день накалилась до предела, и действительно сегодня остановились все шахты, все предприятия Западного донбасса Вы знаете, что совместным решением двух профсоюзов, значит, эта акция началась 27 марта. Выдвинуто два решения. Это первое, выплата месячной заработной платы. И второй пункт это перерасчет размера значит, государственной поддержки на одну тонну нашему объединению. Я должен сказать, на сегодняшний день пункт номер два выполнен полностью. Те обещанные 112 миллионов государственной поддержки, значит, в том числе с ее перерасчетом в сторону увеличения дотации по себестоимости, выполнены. Значит, и эти деньги практически уже начали поступать. Что касается второго вопроса, то мы действительно сегодня получили уже 4 миллиона денег, а месячный э, фонд заработной платы нашего объединения около 12 миллионов, поэтому это практически уже третья э, часть. Значит, она сегодня идет. Это деньги из государственной поддержки, то есть дотационные, и мы их распределили по 400 тысяч на каждую шахту, и 400 тысяч гривен распределили на все вспомогательные предприятия, от которых тоже зависит добыча нашего угля. Я должен сказать, что вопрос очень серьезный, и он, конечно, длился очень долго. Связано это, вы знаете, что практически с 10 Вернее, 10 дней уже марта не было никаких поступлений, конец квартала, напряжен напряженность вот с прошедшими выборами, поэтому, конечно, никаких движений и были вот задержки из-за всех этих, из-за чего возникла ситуация. Поэтому на сегодняшний день заработали банки. Значит, я сегодня разговаривал несколько раз с министром. Должен сказать, что в министерстве находится и мой директор, наш директор по экономике Дьячков Владимир Викторович. В министерстве находится Иван Григорьевич Кириленко, я с ним дважды разговаривал. И я должен сказать, что он оказал огромное содействие в части увеличения суммы, потому что первоначально было задумано нам 3 миллиона отдать из 20, которые получили, а фактически отдали пятую часть, 4 миллиона нам, учитывая самую сложную ситуацию, так сказать, в хорошо работающем объединении. Я думаю, что и из слов министра, что это не окончательная сумма. Деньги будут поступать завтра. Значит, в ближайшее время будут возвращены 2 миллиона обещанных, и те, которые про, прозвучали с экранов телевизоров, это 2 миллиона за отгруженный уголь энергетиком с электростанцией, те будут. Таким образом, я думаю, что в ближайшее время, вот эта обещанная сумма месячного фонда заработной платы, она будет выплачена, и таким образом хоть как-то будет снята на не на напряженность, да и не просто такая какая-то надуманная напряженность, а именно та необходимость по выплате заработной платы, которая нужна сегодня каждому труженику, каждому шахтеру, каждой семье, значит, и в том числе значит, для улучшения так сказать, вот этой ситуации. Поэтому с учетом вот сказанного выше, я думаю, что с завтрашнего дня нужно каждому коллективу подумать в отношении возобновления работы. Потому что каждый потерянный день, особенно в начале месяца, так сказать, он невосполним, потому что мы сегодня работаем, нельзя сказать, что легко, мы работаем в очень напряженных условиях, поэтому каждая, каждая бригада, каждый участок, каждый, каждый коллектив, потерявший, так сказать, один-два дня, его очень сложно восполнить в течение месяца и так далее, чтобы выполнить задание и получить и объем заработной платы. Поэтому я призываю всех так сказать, приняться, взвесить хорошо значит, и принять решение, и еще раз поверить в то, что действительно задача стоящая перед нами будет выполнена.